Себро Матвей, 7 лет. Стихотворение «Дача Чехова в Ялте». Поэт Сергей Сергеев-Ценский. И полвека не прошло с тех пор. Чехов жил над синим море ширью. Недоволен был он ветром с гор, называл Крым теплую Сибирью. Но в Крыму большой оставил след. Дача всем видна на свете. Эту дачу строил сам поэт, на море глядя сквозь синие эти. В ней осталась часть его души, целый мир навеки изумивший. Здесь творил и здесь мечтал в тиши, он так мало на земле проживший. Бушевала лютая война, многое враги здесь истребили. Дача от огня сохранена, в целом мире Чехова любили.